Друзья, всем привет! Сегодня у нас Apple'овская розетка, зарядка, переноска, называйте как хотите. Power Socket называется, 25 Вт. У нас тут один Lightning разъем, 2 Type-C и 2 USB. Travel адаптер. Вот такой вот. Сейчас проведем на него распаковочку. Тут вот у нас вверху все по-новому это дело распаковывается, открывается. Оп. Итак, перед нами такая вот красота. Так, тут у нас провод. Интересно, какая у него длина? Наверное, что-то в районе метра. Ну, сейчас проверим, что к чему у нас. Так, тут достаем, ничего больше нету. Это можно убрать отсюда. Так, берем, втыкаем сюда розеточку. Здесь сейчас мы проверим провод Type-C. Есть у нас Type-C? Есть у нас. Так, тут все у нас подсвечивается. Type-C Max 25 Вт. Ага, втыкаем. Итак, сейчас подключим. О, есть питание, идет заряд. Интересно, конечно, посмотреть, сколько это дело будет заряжать, насколько быстро это будет заряжаться. Ну, потом посмотрим, проверим результаты.